Всем привет из 27 сентября 2022 года. И мы собрали самую тренировку на Змеинку на мотоцикле. То есть вот я с Володей вместе, он будет меня снимать. Так что всем привет, до встречи. Мы по дороге к Золотому мосту. Вы сейчас видите Владивосток в конце сентября 2022 года. 21 градус на дворе. Ну все, мы прибыли на Змеинку, на трек. Сегодня рабочий день, народу будет немного, так что приступим к тренировке. Сейчас переоденемся вперед. Ну вот я уже бою готов, как видите. И вот аппарат. И сейчас уже поеду, Володя будет снимать. Ну вот я и закончил свою сегодняшнюю тренировку. Народ там еще поехал в другую сторону, но я не стал. У меня встреча сегодня. Так что я сейчас домой и потом на встречу. Ну, всем пока. Подустал опять, прилично так устаешь на тренировках. Всем пока.